А вот в американском штате Техас погода оптимизма не вселяет. Там настоящий разгул стихий. Ураган с порывами ветра свыше 30 метров в секунду на одной из автострад прямо на ходу опрокинуло многотонный грузовик. Остается только гадать, что стало с водителем. А на аэродроме, как игрушки, раскидало легкомоторные самолеты. Один даже перевернул вверх шасси, почти у всех машин поломаны крылья. Повалило на бок и маленький домик. В тот момент внутри была женщина, и ей, можно сказать, повезло. Лежат заборы, рекламные щиты, что уж говорить о сорванных кровлях и оборванных проводах.